Добрый день, друзья, товарищи, партнеры, заказчики, участники. Ну, в общем, всем привет. Сегодня на дворе 12 марта. Мы завершили нашу работу. Не совсем, но практически. Сейчас мы заказали элементы из кварцита, черного кварца, или черного кварцита, или черного кварца. Специальное оправление сюда, и на них полочка будет здесь из черного камня и здесь из черного камня. Черный кварцит бразильский. Значит, он очень жаропрочный материал, его можно использовать для каминов. Соответственно, будем его изготавливать на заводе Сардис и потом привезем здесь, установим. На сегодняшний день у нас завершена полная облицовка. У нас здесь использовался природный камень Старый Город. Добывается он на Урале. Значит, похож чем-то на серицит, на Старый Замок. В общем, это все одна и та же коллекция камня, так назовем. Один и тот же материал практически. Очень сильно похож на серицит, но это не серицит. Камин у нас выполнен в виде дикой кладки, она же римская кладка. Вот. Вся плитка у нас запиливалась на месте, полностью подгонялась каждый элементик. Плюс делалась обработка в виде закола по периметру плитки. И вся эта работа абсолютно полностью ручная. То есть брали рваный камень, камень с рваным краем, и его пилили уже на месте, подбирая, скажем, с каждой плиточкой, вымеряя длину, ширину и так далее и тому подобное. Потом обработали по периметру и, соответственно, клеили уже непосредственно на клей к сетке. У нас здесь используется сетка арматурная, каркас. Значит, он дает, сетка нам дает, значит, защиту от того, что камень наш отлетит, отвалится. При использовании сетки основная масса клея, основная масса материала держится за счет сетки. То есть создает сетка определенный каркас. Все это собрано на газоблоке и специальные панели. Камин сам мы не собирали, мы только пришли, сделали облицовку. Ну и, в общем-то, на сегодня мы здесь завершили работу.